О мангасике. Серия Храпун. Давай влево, давай направо. Ну давай, нажимайся кнопочку, да. Ура! О, зеленый. А что ты тут делаешь-то? А я к тебе сегодня поночевать. Хорошо? Хорошо. В 12 часов ночи, говорит бортовой компьютер. Всему экипажу приготовиться ко сну. Кто это? Зеленый, хватит храпеть! Дай поспать хоть немножечко. Не вопрос, я могу вообще не спать. Не сплю, не сплю, не сплю, не сплю, не сплю. Я сегодня ночью вообще уснуть не мог. Как будто у меня 2 отбойных молотка в уши поставили. Хотя не, храп зеленого по сравнению с отбойным молотком всего лишь колыбельная. Еще одну ночь я не выдержу. 7 часов вечера. Зеленый может перебраться к себе в каюту.